Французский меченый олень с датчиком GPS найден мертвым в лесу. Федерация охотников департамента Аверон, Франция, была вынуждена констатировать смерть оленя, на которого в сентябре нынешнего года был повешен ошейник с датчиком GPS. В декабре сигналы оповещали о том, что животное не двигается как минимум несколько дней после выслеживания оленя. На лесных дорогах появляются регулярно. Через автотрассу может пролегать их звериная тропа, а также, возможно, привлекает соль, которой в гололед. Прокормить. Олень был истощен, умер от голода и усталости.